Лечебная свечка. Сегодня научу вас, как ее делать. Беру стеклянную емкость, можно взять кружку, у меня банка, нагреваю свечку снизу и закрепляю на дне банки. Так, теперь нам нужна горячая вода, в которой я растворю столовую ложку, растираю средство для растирания с эфирными маслами. Вот у меня средство Викс, можно Доктор Момс или бальзам Золотая Звезда. Хорошенько размешиваем и заливаем в банку. Поджигаем. Для чего эта свеча? От головной боли, от насморка, кашля. Ее можно украсить разными там интересными элементами. Например, у меня тут гвоздика, корица. Тоже они еще придают интересный запах. Можно розовых лепестков насыпать. Все на ваш вкус. Попробуйте обязательно сделать такую свечу и заходите в телеграм-канал полезных советов по хозяйству по ссылке в шапке профиля.